Собаки врать не умеют, все говорят как есть. Если хвостом метелят, это любовь, не лесть. Нет у них задней мысли в дружбе искать расчет. Пес не предаст ни в жизни друга, скорее умрет. Воет, когда уходим мы по своим делам. Много ли друзей найдется, готовых завыть по нам? Если хозяин грустный, пес ему тащит кость. На, похрусти, это вкусно. От грусти должно